О, привет! Кого я вижу? Сегодня мой друг полицейский покажет вам, как преодолевать препятствия. Да-да, давайте вместе, ребята, отправимся в это путешествие. Ну что, поехали? Так, какая у нас дорога? Сейчас я тебе покажу, как нужно ездить по этой дороге. Вот так вот. Так, попробую-ка я разгонюсь сейчас, как ты, хорошо? Ух, как у меня хорошо получилось, я думаю. Что скажешь? Ну, скажу, что ты хорошо учишься. Дави педаль в пол. Ну-ка, Дема, запусти меня. Вот так-то вот. Знаешь что, друг, мы с тобой сейчас поедем и попробуем преодолеть какие-то препятствия, которые ребята еще не видели. Ну что, поехали? Поехали! Ну тогда вперед, ребята, вместе с нами. Ребята, знаете что, я очень-очень рад, что вы смотрите наш канал. И я знаю, что вы очень сильные и смелые. А чтобы это проверить, какие вы сильные, нажмите, пожалуйста, лайк и подписку, и мы будем очень-очень рады. Знаешь, друг, у нас классные с тобой подписчики. И напарники тоже. Вот посмотри, как мы с тобой высоко забрались. И очень важно полицейскому не бояться высоты. Вот мы сейчас с тобой высоко сидим и далеко можем смотреть. Да, вот это красота. С высоты видно все-все-все. Для полицейского это очень-очень важно. И теперь я знаю, что не боюсь высоты. Во-во, смотри, как я еще могу. Вот так вот могу трансформироваться, потому что я крутой, да. Скажи, пожалуйста, а нужны ли вам вот такие крутые парни, которые могут стать резко роботом и поймать преступника, например, не догоняя его на колесах, а побежать за ним на ногах, чтобы они увидели мои строгие сильные глаза, чтобы мы увидели мои мускулистые железные руки, а? Что скажешь? Нужен тебе такой напарник, а? Ну да, конечно же нужен, но просто ты еще не знаешь всей нашей работы. Сейчас я тебе покажу, что у нас не все так-то и просто. Поехали! Ну, в общем, смотри и учись. Эх, немножко не проскочил, надо было разогнаться побольше. Давай, теперь ты попробуй. Так, вот он я. Эх, тоже немного. Сейчас надавлю на газ и вот-вот. Эй. А ты почему перевернулся? Что у тебя случилось? Эх, я вот стал сейчас совсем не к месту. Чуть-чуть не доехал. Эй! Ничего, со мной все в порядке. Давай! Ау! Вот это круто! Ребята, я понял, что хочу стать полицейским очень-очень сильно и помогать людям, выручать тех, кто попал в беду, и быть полезным для нашего общества. Да, я рад, что тебе понравилось. Нам пригодятся однозначно такие ребята, как ты. А теперь пойдем и еще потренируемся. Эгегей! Вот так вот надо! Ну что, новобранец, скажи, пожалуйста, какие выводы ты сделал? Как тебе моя работа? Знаешь, я понял, что работа полицейского это очень и очень ответственно, и туда идут самые только крутые ребята. Я хочу стать таким, но для этого нужно, я знаю, учиться хорошо в школе. Правильно ведь, да? Конечно, правильно. Ребята, учитесь в школе, получайте пятерки, и мы ждем вас к нам.